Друзья, всем привет! Выехали после ремонта, съездили на сервис. Мело вчера. Замело всю дорогу, короче. Скамейка наша встала. Ман полноприводный, 6х6 пытается пробить рядом дорожку. Ну, мне на 8/4, а тут кое-как трогаюсь, не могу. Пробьет, не пробьет он. Тут и не развернуться нигде. Думали по зимнику, решили на этот выйти, на карьер. Полноприводный, есть полноприводный, что? Встала, видите, не может. Пойдем поможем, сходим. Сейчас поближе к нему поднакатаю. Тросом попробую назад дернуть его. Ман полноприводный встал тоже. КамАЗик тоже встал. Потихоньку вперед, тихонько езжу. Раскатал вроде, поближе к нему. Сделаем, чтобы потом немного ход был, дернуть его посильнее. Качается немного, не хватает немножко, вообще чуть-чуть скамейки не хватает выйти. Зацепили, блокировки включили. Попробуем. На 13-й резине все равно повыше стоит. Сейчас поднакатаем поближе. Трос порвался. Попытка номер 2. Сдернули. Что, идет куда-нибудь сейчас, нет? Пойда еще, бля. Подожди, сейчас все назад дерну. Давай назад. Пойди. Будет дрочить теперь стоять. Вот до сюда надо назад его дернуть. Идет вперед, только хуй знает, пойдет дальше, нет. Ты раскатай себе побольше и все.
он попробует, сам еще назад выйти. Пропустим Volvo 8/6. Ман бы, если накатывал бы, он бы пошел, а то он ходом как шел, набрал под себя и встал, короче. Вон, видите? Он еще на пониженной пробует. Я без блокировок. Сейчас это вытаскивал на блокировках. И Volvo встала. Вон меня опять. Ну, ман правильно делает. Тихонько, взад, вперед, бьет дорогу и все. Накатал. Пошло Volvo. Сейчас ман в борт пытается того столкнуть. У мана тоже вроде 6/6 ман, он тот. Переднее колесо только одно у него крутится. У Volvo также. То есть не блокируется все 6. Столкнул мана. Все, тот пошел. Оп, и опять сел. И сейчас тоже накатает. Ман ушел 6/6, сейчас Volvo 8/6 пойдет. Лишь бы в сторону взяли, как бы немножко колею разбили. На 22-й резине. У меня на 13-й, как бы чуть-чуть повыше все равно. Сейчас отпустим подальше, чтобы нам ходом идти. Идем даже бы тут не встать нигде. Включил межосевую блокировку. На ней пока иду. Короче, ман заехал мне в кабину, назад сдавал. Капот как бы все вроде целое, а корпус печки развалился. Сейчас что сказали, короче, позвонил механику, все там расстояли на зимнике в одну колею, вереница большая была, короче, тронулись, поехали сюда в карьер, приехали. Ну, я сфоткал все как стояли, и номер машины водительская. Ну, в карьере он уже стоит под погрузку, я подъехал следом. Я ему говорю, ты подожди, говорю, не уезжай, сейчас позвоним. Ладно, говорит, хорошо. Смотрю, загрузился. Смотрю, на хода дал. Угнал. Механик позвонил, сказал, говорит, сейчас БДшники подъедут. Потом перезвонил, говорит,
грузись, рейс сделай и на базу. Его туда подтянут, я туда подъеду. Будем типа разбираться. Ну все, ребят, разобрались с ДТП. Какие последствия? Капот помяло, видно, замяло. Сейчас еще покажу. И корпус печки развалился весь. Вот такие последствия. Разошлись так, что никто никому ничего не будет. Почему так? Короче, БДшники сказали, у меня дистанция 50 метров должна быть. Регистратор, провод навернулся у регистратора. Я взял с Платона, туда вставлял. Вчера раз в Ханты ездил на ремонт. На ремонт ездил, телефон зазвонил. Включил Платон, там, потому что Платон стоит. И забыл, короче, с утра переставить провод на регистратор и включить его, то есть. Вот и все, типа, тебе сейчас штраф за регистратор, за дистанцию якобы. По-любому, типа, ман прав. Почему так, наверное? Ну, больше всего, как бы, ихняя машина. Вот и все. Потому что вот эта скамейка бодала, короче, также на выгрузке только КамАЗа. И почему-то тут в этой ситуации Скания виновата осталась. Хотя тоже дистанции там как бы 50 метров не было. Вот и все. Вот такая неприятная фигня произошла, короче. Все, ребят, выехал с базы, загрузился, вот, поехал. Как бы хотел сказать, вот этих 50 метров, про которые они говорят, да, это дается мне, чтобы я не врезался в него, как бы. А то, что он назад сдает, это он не убедился там. По большому счету там же подай звуковой сигнал, обойди, осмотри. А как вот у Автотранса механик Володя правильно сказал, как бы, он говорит, без разницы, где ты будешь стоять. Ты хоть на встречной полосе стой, говорит, хоть на тротуаре, где бы машина не стояла, если машина стоит без движения и в нее врезается, то, соответственно, виновата машина та, которая двигалась, а не та, которая стояла. Как бы вот, ну там понятно, потому что свои БДшники, ну одна организация, свои БДшники и ихняя же машина, как бы. Вот наглядный пример, у нас та же самая ситуация, к примеру, да, там машина стоит, КамАЗ стоял, наша машина сдавала назад, короче, ну, поторопился, он прям не отрицает того, что когда поторопился, там, не досмотрел, ударил КамАЗика, как бы. Ну, вроде они там как-то порешали по страховому случаю или как. А тут сразу, видишь, либо пишите бумагу о том, что претензий не имеете, а если даже и имеешь, как бы, да, там, тебе за этот регистратор, за всю хрень, короче, штрафов напишут, как бы, вот, камеры эти заставляют ставить в салон, ну, чтобы тебя снимал, регистратор писал тоже. Какая фигня, короче. Неприятно, конечно, это ДТП, это беспонтовое. Ну, не унываем, как бы, робим дальше. Смотрите дальше, ребятки, вот, что-то интереснее покажем, все свои ремонты, что ломается, что не ломается, где буксуем, где не буксуем, погрузки, выгрузки все. Так что давайте, будьте аккуратнее на дорогах. Всем счастливо, удачки, всем пока-пока.